Из-за ураганного ветра пострадали и районы республики. Там также упали опоры ЛЭП, ушел свет, срывало крыши. Как на местах идут восстановительные работы и чего ждать от погоды в ближайшее время по республике? Обзор Петра Говорова. Сорванные крыши, упавшие светофоры и электростолбы. Ветер до 24 метров в секунду и осадки в Якутске, Мирном, Чурапчинском и Хангаласском Улусах. По населенным пунктам в Качикадзе, село Качикадзе снесло крышу школы, и в селе Синск у нас, получается, пострадала котельная. Город Покровск у нас не пострадал, но самые населенные пункты остались без света, без электроэнергии, получается, остались у нас сторона Заречья и частично село Актемцы, село Улахан. Человеческих жертв у нас нету, что радует. В Чурапчинском Улусе штормовой ветер стал причиной пожара. Вследствие сильных порывов ветра упало более 40 опор линий электропередач. Ремонтная бригада Чурапчинская РЭС работает в полном объеме на линиях, а также сильным порывом сорвало крыши 3 зданий. Ночью произошел пожар в здании центральной аптеки. Причина устанавливается пожарным надзором. Впрочем, ссиноптики уверены, такой ветер – явление нормальное для этого времени года. У нас целые тома, в которых описаны случаи усиления ветра 25, 30, 35 и даже 40 метров в секунду. Это бывает. Ну, это бывает, может быть, не каждый год, но это практически в каждом населенном пункте бывает. Вот вчера нас проходил после продолжительного периода теплой погоды, когда 28-го мы даже достигли почти 28 градусов и был превышен исторический максимум, на нас вышел холодный фронт. Вот смотрите, какая яркая облачность на снимке, это река Лена, вот город Якутск. У нас 26,3 градуса, это в 3 часа дня. И около Алекминска, вернее Исити, видна полоса яркой облачности. Это кучево-дождевая облачность. Здесь формируется гроза. Условия для формирования грозы, грозовых облаков идеальные. Где-то штормовые ветра, а в западной части Якутии выпал снег. По прогнозам специалистов, теперь циклон перемещается в сторону севера. Западную Якутию, через центральный, и в том числе Хангаласский район. И дошел до Чурапчи, где тоже было 20 метров в секунду. Ну, сейчас он находится над Аймиконским районом. В данный момент во всех пострадавших от шторма населенных пунктах идет активная работа по предупреждению и минимизации последствий циклона и восстановительные работы. Петр Говоров, Арсен Степанов, Владимир Павлов, Якутск.